Вот проснулась я сегодня утром и очень захотелось поговорить о моде, о высокой моде. И именно поэтому сегодня у нас в гостях представительницы Хакасского народного театра «Алтыр» Наталья Сартыкова и Анжелика Топоева. Здравствуйте. Доброе утро, Кристина. Доброе утро, Кристина. Я очень рада видеть вас у нас в гостях, и хочется поскорее узнать историю театра. Как вообще он зародился и как он до сих пор существует? Вообще нашему театру 10 лет уже. Главным идейным вдохновителем является Светлана Анатольевна Окольникова, министр культуры Республики Хакасия. А модельером является Марина Мамышева. Светлана Анатольевна увидела эскизы и дипломы Марины и предложила ей создать в Хакасии театр моды, потому что до этого его не было. А как произошла эта встреча с Светланой Анатольевной и Мариной Мамышевой? Марина только закончила институт и пришла устраиваться на работу. Вот, и так вот у их встреча, наверное, состоялась. Угу. Поняла. То есть Светлана Анатольевна вдохновилась этим и решила, что обязательно должен что быть в Хакасии обязательно должен быть театр моды. Здорово. А что на сегодняшний день делает театр моды? Что входит в эту деятельность театра? Вы выступаете, да, даете какие-то концерты, обучаете девушек модельному искусству? Есть такое? Ну, это как бы модельному искусству, это само собой. А вообще, что мы делаем? Мы показываем коллекции, созданные, вот на данный момент созданные Мариной Мамышевой. У нас как бы вот несколько коллекций. И то, что вот мы создали вот этот театр мод, то есть надо же было девочек и набрать, и обучить. Вот этим мы и занимаемся тоже, обучаем их. Угу. Я, Шагу, кстати, дефиле. присутствовала однажды на мастер-классе. Помните, когда приезжала Сюзанна Барс, да, из Москвы, это модельер, не знаю, там, может быть, достаточно знаменитый в своих кругах. Она проводила мастер-класс, и я обратила внимание, что все девочки как на подбор. Все очень длинноногие, все очень красивые, подтянутые. Вы как-то с ними занимаетесь? Ну, само собой. И, кстати, вот про Сюзанну Барс. Она была в восхищении от костюмов. Она была очень рада увидеть наших девочек. И, что самое главное, ответила, у девочек есть чувство ритма. Угу. Вот это чувство ритма мы как раз и отрабатываем. У нас есть класс-урок, у нас аэробика, ну и, само собой, дефиле. Вот там мы и отрабатываем все это. На самом деле, вроде бы все умеют ходить, все почти ходят на каблуках. А на самом деле, когда начинаешь смотреть, как ходят, и удивляешься, что девушки не умеют ходить. И не умеют ходить красиво. Просто ходят. Угу. А тут мы и действительно ставим им походку, спинку, голову, руки, чтобы и красивые руки. Я пластик. вижу, как Наталья сидит. Да, у нас тоже Наташа ходит, можно сказать, замечательно. Так что вот мы этому обучаем их. И Наталья, насколько я знаю, является руководителем театра моды. Да, я была моделью с 2015 года, и с февраля 2020 года я сейчас являюсь руководителем театра моды «Алтыр». Тяжело ли это быть руководителем? Это по любви. Это Скажем по так, любви. это безумно по любви. Да, есть свои нюансы, конечно, но мне достаточно того, что я люблю и девочек, и коллектив, и у нас замечательный балетмейстер, с которым мы всегда находим общий язык, поэтому все хорошо. Я так понимаю, что в задачи девочек входит не только продемонстрировать коллекцию, но и, например, быть лицом Хакасии, да? Встречать, возможно, каких-то высокопоставленные лица и так далее. Да? Я права? Ну, да, Светлана Анатольевна тоже была цель в плане того, что не просто создать вот коллектив театр мода «Алтыр», а именно, чтобы мы представляли Хакасию. Являлись лицом Хакасии. Да, и, кстати, у Марины Мамышевой, когда вот они как бы вот это все вот были выезда создавали. за границу, да, чтобы показать непосредственно, показать хакасскую моду на мировом уровне. Угу. И куда же они выезжали? Девочек были выезда в 2012 году, они ездили в Канны, во Францию. Также в 2015 повторно уже ввозили другую коллекцию. Германия, Турция. То есть очень много у них замечательных таких выездов было. Когда же вы, Наталья, планируете в следующий раз вывести девочек за границу? Это уже будет зависеть от руководства и от финансирования. Расскажите немножечко о ваших коллекциях. Самая первая коллекция, ее название «Возрождение», так как вот возрождали, да, вот наш хакасский стилизованный костюм. Вторая коллекция «Радуга времени», она уже непосредственно больше такая дутые курточки,
Третья, уличный вариант. уличный, да, вариант был. Третья коллекция «Пять стихий». Это вот как сейчас у нас лейбл в Республике Хакасия идет, да? Республика пяти стихий. Четвертая коллекция, она совместная торго и свадебный той. Это очень богатая коллекция. Там меха, рысь, соболь. Наш модельер хотела показать миру, и, то есть республике и так далее, насколько у нас богатый костюм. И вот крайняя коллекция у нас скифы. Скиф, это новая коллекция. Новая коллекция. Вы ее уже презентовали? Нет, она будет презентоваться у нас 21 мая на нашем юбилейном концерте. Там можно будет ее лицезреть. 10 лет коллективу? 10 лет коллективу. Там будут представлены все коллекции, прям вот от начала и до конца. Я вас поздравляю с этой чудесной датой, с круглой. И желаю вам процветания, желаю вам новых коллекций, больше путешествовать, когда у нас наконец-то уже откроются границы, покорить весь мир нашей хакасской культурой, нашей хакасской модой и вообще красотой. Спасибо, вам. Кристина. Мы будем очень стараться, чтобы Спасибо. о нашем хакасском костюме знали во всем мире. Это точно. Ну, хорошего вам дня. Спасибо большое вам. Спасибо вам.